Далеко-далеко, за морями, за холмами, в зеленой долине, где на лугах с душистой травой пасутся белые козы. О, уже географию учите. Да я просто рассказываю, откуда и из чего сделано. Мы знаем, это же наша Нэнни. Да, малыш? Нэнни. Детское питание на основе новозеландского козьего молока. Пусть ваш малыш растет здоровым. Компания «Бибиколь». Здравствуйте, здравствуйте, наши дорогие подписчики. Здравствуйте. Вот чат наполняется, вы присоединяетесь. Я очень-очень рада, потому что действительно есть что сказать. Спасибо, спасибо огромное. Да, вот ручками нам машут. Спасибо огромное. Как слышно, видно, все ли устраивает, комфортно ли? Подскажите, как? Вижу, приветствие ваше, доброе утро, с праздником. Вот вы знаете, тоже хотела сказать, необычный сегодня день, просто необычный, очень приятно начинать его с поздравлений. Мне даже сегодня не дали выспаться, делинь, поздравления с Днем Матери. Это, конечно, здорово, мы прекрасно понимаем, что мы мамы, да, но вот настолько приятно, когда это откликается у нашего окружения, и тебя благодарят, тебе выражают свои чувства, то, что ты вложила, да, тебе возвращается. Вот девушки пишут, что все хорошо, прекрасно, вот, поэтому, да, День матери – это здорово. Вы знаете, я тоже счастливая мама, у меня двое больших взрослых сыновей, одному 34, второму 15. И я уже бабушка, у меня две очаровательные внучки, 5 и годик. Поэтому я с вами в полной мере мама и бабушка. И второй момент, кто же я, хотела бы представиться. Да, я фармаколог. Фармаколог – это человек, который занимается изучением лекарственных препаратов. Вот я занимаюсь изучением лекарственных препаратов уже 34 года, защитила кандидатскую диссертацию, получила звание доцента научное, у меня есть патенты, изобретения, поэтому в таблетках разбираюсь. И сегодняшнюю нашу встречу хотела бы провести именно в этом ключе. Подсказать вам, помочь, проинформировать, какие-то, может быть, тайны приоткрыть именно в отношении лекарственных препаратов. Вот. Благодарю вас. Смотрите, все мы, конечно, не обсудим, да, ну, фармакология, она огромна, поэтому давайте сконцентрируемся на кашле, на сезонном кашле. И здесь есть что сказать, и тема действительно непростая, трудная. От слова «труд» нам с вами нужно будет приложить усилия, и у нас все получится, мы разберемся. Очень приятно, что вы продолжаете присоединяться, классно. Надеюсь, информация будет полезна, действительно, кашель, а мы сейчас говорим о сезонном кашле, это очень непростая ситуация. Тем более у детей. Что хочу сказать, и с чего начать? Смотрите, во-первых, давайте начнем с наших дорогих, замечательных детей. Дорогие подписчики, основная мысль в этом плане. Дети не маленькие взрослые. Это однозначно. Как фармаколог я вам доношу. Дети не маленькие взрослые. Не нужно нас сравнивать, приравнивать. Нужно... Что значит сезонный кашель? Это тот кашель, который обостряется сейчас в период обострения простудных заболеваний, вирусных заболеваний, сезонных, ОРВИ так называемое. А я хочу сказать, спасибо, Юль, за вопрос, это мы сейчас вошли в старт этого сезона, мы начинаем сезон на пике заболеваемости. Вот если раньше к этому состоянию мы приходили, это был где-то январь-февраль, то сейчас этот сезон начался уже на пике заболеваемости ОРВИ, сезонным заболеваемости. То есть в этом году этого больше.
И нам, конечно, нужно быть вооруженными. Что я имею в виду, когда говорю, что дети не маленькие взрослые? Смотрите, у них очень многие процессы идут по-другому. У них незрелость печени, почек, те органы, которые выводят лекарственный препарат. Соответственно, токсичность может быть выше. Что еще? У детей не сформировался окончательно иммунитет. Им сложнее противостоять. Например, тот же самый кашель, да, когда мы с вами кашляем, у нас вот здесь есть такие реснички, которые помогают эвакуировать вот все нам ненужное и очищаются верхние дыхательные пути. У детей эти механизмы работают недостаточно хорошо. Реснички, этот эпителий не развит. Они не могут элементарно вот кашлять так, как мы с вами, продуктивно мы. И все, задышали полной грудью. У детей не так. Ну, что греха таить, вы сами видите, что ребенок даже он не может высморкаться. У него нет этого навыка, этой способности. Он не может так, как мы, очистить носовые ходы. Правда? Вот таких особенностей огромное множество. И что здесь еще? Вот я как фармаколог хочу сказать, мы мало информации имеем в отношении, как работают лекарственные препараты у детей. Знаете почему? А потому что исследования на детях, они какие-то запрещены, какие-то ограничены. И это абсолютно верно. Мы же не можем эксперименты на детях проводить, правильно? А что получается? У нас мало информации. Мы не знаем, как в точности тот или иной препарат сработает у детей, понимаете? Поэтому вот к чему это я клоню? Вот какую мысль я хочу вам донести? Первое, что дети – это не маленькие взрослые, и здесь самодеятельность не очень нужна. И вы знаете, если в Европе вот говорят ответственное самолечение, и эта концепция реально введена, у нас она тоже введена с 2017 года. Но мы очень далеки от ответственного подхода к самолечению, к выбору препарата и себе, и детям. Так вот, определенным вкладом может быть, знаете что? Я вам скажу, не гоняйтесь за рецептурными препаратами, и при кашле в том числе, то, что выписывается по рецепту. Почему? А вот если задуматься, а почему вот этот препарат без рецепта, а этот по рецепту? А знаете почему? Потому что то, что выписано по рецепту, может навредить. И это решает только врач. Нужен сейчас вашему ребенку этот препарат или нет. И вы знаете, даже если у вас остался препарат при кашле, который вы применяли, он рецептурный, раньше его назначал врач, сейчас, пожалуйста, не тянитесь за этим препаратом. Не факт, что он вам сейчас нужен, и не факт, что он не навредит. Мы сейчас обсудим с вами, почему. Почему к препаратам при кашле, их выбору относиться надо очень-очень ответственно. То есть запомнили, да? За рецептурой не гоняемся. Это чревато, это может быть очень опасно. Без рецептура, да. Вот здесь мы уже более себя безопасно чувствуем. И то нужно разбираться. Что я хотела бы сказать? Знаете, что здесь ключевое? Может быть, я сейчас вас удивлю, но я скажу вам такую вещь. Кашель не болезнь. Кашель не болезнь. Вот у врачей есть такая классификация болезней. Она называется МКБ-10. Там все перечислено. И вот кашля вы там не найдете. Кашель – это не болезнь. Вот заложенный нос, да, как в простонародье там у моего ребенка сопли, вы найдете такую болезнь. Это ринит, риносинусит и так далее. Это болезнь. А кашель нет. Хорошо. А что ж тогда кашель? А кашель – это симптом, который может сопровождать различные состояния, и болезненные состояния в том числе. Нам это тоже очень важно для понимания, какие препараты использовать, да? Пока врач не пришел, что мы можем, а что нам не нужно
давать ребенку. Смотрите, значит, мы поняли, что это не болезнь, тогда что? Кашель может иметь и имеет охранное значение. Так устроен наш организм, и это хорошо. Что-то попало не в то горло, да? У нас же там надгортанник открылся, закрылся. Когда он закрылся, мы дышим, когда он открылся, у нас туда пища проваливается. Что-то пошло не так, нам нужно это откашлять, безусловно. Вдохнули вы что-то не то, пища какая-то недоброкачественная попалась, мы это откашливаем. Что-то в дыхательные пути попало, простуда, накопилась мокрота, я откашляла. То есть запоминаем, что кашель имеет охранное значение, он нам нужен. И второй момент. Кашель может быть признаком болезни. И вот вы тут писали, спрашивали про коклюш. Вот как раз это признак очень серьезного состояния. Коклюш сухой, надсадный кашель, который требует обязательно присутствия педиатра. И самостоятельно мы эту ситуацию не курируем. Это однозначно. Хорошо. Значит, когда на фоне прорезывания зубов тоже он может быть, это норма, потому что, знаете, что еще? Кашель, ну, сейчас я причины все скажу, не буду торопиться. Будем рассматривать кашель как причину заболевания, как симптом определенного заболевания. И здесь тоже я надеюсь вас удивить, поразить. Таких состояний более 50. Таких состояний более 50, которые сопровождаются кашлем. И это нам важно разбираться, важно понимать, потому что когда придет педиатр, мы что-то должны ему сказать. А как наш ребенок кашляет? Смотрите, кашель может быть симптомом ситуации, когда не дышит и заложен нос. Ребенок не смаркивается нормально. Этот назальный секрет затекает по задней стенке. Куда он попадает? В горлышко. Что ребенок будет делать? Кашлять. Поэтому посмотрите, кашляет ребеночек. А что у него с носиком там? Все ли нормально? Еще один момент. Да, это может быть воспаление, это может быть ОРВИ. Вот он заболел, у него вирусная сейчас инфекция. Развивается воспаление, отек. Вот это вот секрет вырабатываться начинает. Ребенок, безусловно, кашляет. Вы правильно писали прорезывание зубов. Тоже ребенок кашляет, потому что вот слюни текут в большей степени, вот они вырабатываются, и ребенку приходится это откашливать. Есть даже такая ситуация, как инородное тело. Это очень неприятно, но такое бывает. Наши дети что-то проглатывают. И вот смотрите, если вам ничего не помогает, если ни один препарат не срабатывает, задумайтесь. И врачи назначают рентген и реально находят очень интересные находки, когда ребенок проглатывает какую-то маленькую детальку, и это провоцирует кашель. А посмотрите еще, когда этот кашель возникает, когда ребенок ложится в горизонтальное положение, и ему тяжело, и он начинает закашливаться. Или когда он просыпается, потом проснулся, прокашлялся, а потом все нормально. Это признак адекватного кашля. А вот когда он ложится, да, это признак того, что мокроты много и ему тяжело. Поэтому наблюдайте, посмотрите. А может, это аллергия? Может, он что-то съел, и после определенного приема пищи ребенок начинает кашлять. Может такое быть? Да, безусловно. Поэтому наблюдаем, записываем это все, фиксируем, чтобы помочь педиатру разобраться. Понимаете, вот доктор пришел, он видит ребенка, он может только вот в этот момент понять, сухой кашель или влажный. Давайте с этим разбираться. Сухой кашель или влажный. Дорогие подписчики, я сейчас специально пока не отвлекаюсь на вопросы, потому что эта тема сложная, трудная, и мне хотелось бы какую-то иерархию выстроить ваших действий при кашле у ребенка. Хорошо? А потом мы обязательно вернемся и про муколитики поговорим, про все, и про возраст. Это все будет.
Поэтому вот пока определенную логику я хотела бы соблюсти, да, может быть, и какие-то вопросы в связи с этим закроются. Смотрите, значит, мы уже подобрались к тому, что он может быть сухой и он может быть влажный. Что значит сухой? Ребенок кашляет, и ничего у него не отходит, не отхаркивается. Влажный кашель – это то, что он… И вот есть такая отделяемая, есть мокрота, она может быть разная. Вот, не пугайтесь. И если она такая даже окрашенная, зеленовата, там не факт, что это прямо у нас тут воспаление и бактерии. Нет, нет. При вирусах тоже такая мокрота бывает, особенно по утрам. Поэтому не хватайтесь за антибиотики. Это точно сугубо врачебное назначение. Не бывает легоньких антибиотиков, не бывает безопасных антибиотиков. Понимаете? Но есть ситуации, когда без них не обойтись. Поэтому очень четкое, правильное назначение. Даже если был антибиотик нужен, микрофлора ребенка страдает и восстанавливается через 2 года. Понимаете? Не надо вредить и не надо нарушать микробиоту. Это защита. Это иммунитет ребенка в том числе. Смотрите, какая ситуация. Если у нас кашель сухой и влажный, то вопрос, а как с ним быть? Как с ним быть? Подходов несколько. Можно есть препараты, точка приложения у которых выключить кашель, и есть препараты, точка приложения у которых что-то поделать с мокротой. Мукоактивные препараты. Разжижить, уменьшить в количестве, в объеме, помочь продвигаться по дыхательным путям. Самое главное, что хочу сказать. Самостоятельно противокашлевые препараты не назначайте ребенку и не давайте. Возможно, они нужны. Еще раз повторюсь, не бывает плохих и хороших препаратов. Нет такого. Препарат при кашле должен быть правильно назначен. Вот это точно. Это решает врач. То, что мы с вами можем, на этом мы остановимся. Где безопасно и мы не навредим. Блокировать кашель самостоятельно нельзя. Опасно. Спасибо огромное, что у вас откликается. И что вот правильно подсказывают, какие препараты не дают на ночь. Сейчас скажу. Представьте, если у вашего ребенка кашель влажный, пусть не так явно, не такой вот отхаркивается много, но все равно он уже не сухой, а вы заблокировали. Вы оставили эту мокроту здесь, она не может выйти. Результат. Что мы, дорогие мамочки, можем получить в итоге? Понимаете? Запомните, блокируем кашель только с рекомендацией и подачи врача. Что еще мы можем? Что еще есть? Мукоактивные препараты, которые на мокроту воздействуют. Можно разжижить, да? Можно сделать ее менее вязкой. Я не буду называть брендовые названия, такого права в эфире нет. Вот, это по законодательству я не имею права. Вот, я просто хочу сказать действующее вещество. Да? Вот ацетилцистеин, он вот так вот мокроту у нас разжижает. Она менее вязкая становится, и она, соответственно, лучше отходит. Что еще? И вы понимаете сразу, да, в каких ситуациях какой препарат нужен. Понимаете? Ну, сложно нам разобраться. Самим, без врача. Второй момент. Есть еще один препарат, который воздействует на мокроту. Карбоцистеин. Что делает он? Он уменьшает ее в объеме. Уменьшает. Когда ее, опять же, много, да, когда ребенку тяжело ее отхаркивать, откашливать. Когда у него даже рвотные рефлексы возникают в связи с этим. Правда? Есть еще одно вещество, амброксол. Он что делает? Он улучшает вот отхождение мокроты, да? Тоже имеет место быть. Он облегчает отхождение мокроты. Зона риска. Вот хочу вас предупредить, что нельзя. Препараты, которые являются бронхолитиками, расширяют бронхи. Расширяют. Одно из таких веществ – сальбутамол. Вот если смотрите в составе сальбутамол, самостоятельно нельзя. Смотрите, что получится.
бронх расширился. У детей мокрота более вязкая, чем у взрослых. Ее больше формируется. Меньше они откашливаются. Не такой сильный у них толчок. А мы еще взяли, и вот такая добрая мама расширила ребенку бронх. Это все встанет. Встанет. И тоже станет хуже ребенку. Здесь вы, огромные умнички, писали, что на ночь отхаркивающие препараты не назначают. Да, абсолютно верно. На ночь нет. Утро, день, попили водички побольше. Попрыгал, побегал ребеночек. Но не на ночь. Вот он лег, а у него мокроты стало больше. И что начинается? Вот понимаете? Это не точка приложения. Вот нам туда нельзя. Поэтому запомним, что блокирующие кашель препараты, да, расширяющие бронхи, нам туда не надо. А вот те, которые работают на мокроту, на сам кашель, мы можем с вами здесь поразбираться. И давайте это с вами как раз и сделаем. Но сейчас зафиналим и подведем итог того материала, который я вам сказала, который я сейчас уже озвучила. Вот он перед вами. Вывожу этот слайд на экран. Запоминаем. Кашель не болезнь, симптом. Он имеет охранное значение, поэтому блокировать не факт, что нужно. Может быть с мокротой и без мокроты. Наблюдаем, когда хуже, когда лучше. Копим информацию и можем ей поделиться и помочь врачу, чтобы он назначил правильный препарат. Препаратов плохих и хороших не бывает. Они должны при кашле, они должны быть правильно назначены. Даже то, что я вам говорила, самим нельзя, да, блокирующий кашель и расширяющие бронхи, эти препараты нужны, когда есть показания, когда у ребенка затруднен выдох, когда это вот такой вот даже звук, когда ему тяжело, но это решают только врачи. Хорошо? Поэтому, что с мокротой можно сделать? Ее можно разжижить, ее можно уменьшить в объеме, а можно укоротить кашель. Укоротить кашель. Вот об этом сейчас как раз я и хочу с вами поговорить. Можно укоротить кашель. Давайте теперь об этом. Дело в том, что кашель имеет определенное течение, определенные фазы у кашля. Дорогие мамочки, вы замечали, что кашель сразу влажный не бывает? Правда? Ну, не бывает он сразу влажный. Сначала что-то першит, но ребенок об этом не скажет. Это мы понимаем. Что-то вот начинается, да? Потом такое, хочется как-то откашляться, хочется что-то там такого попить горяченького, как-то вот снять это напряжение. Потом начинается сухой, потом начинается влажный, но такой непродуктивный, немного его, немного. Трудно он отходит. Потом вот все, пошло, много. Откашляли все это, откашляли. Потом он может остаться опять сухим. Он так и называется, остаточный. Уж все прошло, а мы хики, потому что вот тут уже в кашлевом центре есть доминанта, да, привыкли кашлять. Смотрите. И получается течение такое длительное. Вот несколько дней начала. На первой недельке появилась мокрота. Потом она стала более в объеме больше. Но это может быть и 2 недели, и 3. Вы замечали, сколько у вас ребенок кашляет? Да? Долго. И это напрягает, и ты переживаешь. Но что-то может быть не так, а что там у него с легкими, да? Мы переживаем. Вопрос, вот сам этот подход укоротить кашель, это очень интересная идея, и это правильная идея. И я хочу вам ее как бы сейчас вот объяснить. Как мы можем укоротить кашель? Как мы можем этот вот процесс патологический, да, сократить? Я хочу сказать, что кашель – это всегда
воспаление. Вот здесь идет в бронхах, в трахеях воспаление. Когда-то ниже опускается, когда-то ограничивается только верхними путями, но это всегда воспаление. Поэтому, если мы устраняем воспаление, мы его снимаем, скажем так, первопричину кашля. Если это, конечно, не аллергия, не инородное тело, вы понимаете, да? То есть если это кашель вот такой, который сопровождает наш сезонную ситуацию, частые ОРВИ у детей. То есть нужен противовоспалительный компонент, снимать воспаление. Что еще нужно? А причин-то много, поэтому если это будет препарат комплексного состава, несколько компонентов, которые сработают и на это, и на воспаление, и на мокроту, и, например, на кашлевой центр, на периферические механизмы стимулирования кашля, тогда это может укоротить. То есть не надо нам ждать все вот эти стадии развития кашля и ждать, когда все это закончится, этот весь патогенез. И такой препарат есть. Я хочу его вам показать. Это Стадаль. Да, там в переписке даже кто-то уже и писал. Да? Стадаль – это действительно кашлеукорачиватель. Вот можно так назвать. Есть препараты, которые мокроту, кашлеразжижитель. Есть те, которые уменьшают, а есть те, которые укорачивают. Вот такими простыми, доходчивыми словами. Ну вот Стадаль – это как раз препарат, который укорачивает кашель. Он безрецептурный, да, важно, отмечаем. То есть это уже в ответственное самолечение этот препарат входит. Он применяется с первых дней жизни ребенка. Скажем так, необходимости, вот ребенок только родился, ему месяц, вот, но навряд ли у него будет кашель. Но где-то с 3 месяцев уже вот эти симптомы могут быть. Поэтому смотрите, по безопасности с рождения. А реально в нашей жизни, в практике, педиатры назначают с того момента, когда кашель как симптом у ребенка проявляется. То есть по безопасности с нуля. И еще хотела бы, вот сейчас вспомнила, дорогие подписчики, сказать вам, всегда смотрите возраст, который указан в инструкции на лекарственный препарат. Всегда. Вот написано с года, значит с года, раньше нельзя. Почему? Потому что все вот эти исследования проводились именно на том возрасте, который указан. Нельзя раньше, мы не знаем, как детский организм среагирует, понимаете? И ни в коем случае, еще раз повторюсь, не рецептура. Ну вот даже вот вроде бы прорезывание зубов, ну что там, взяла, намазала гель. А вы посмотрите в инструкции, на что написано. По рецепту. Это очень серьезно. Поэтому давайте поговорим сейчас с вами поподробнее о Стадале. Почему же он относится к кашлеукорачивателям? Вы знаете, вот все-таки очень много вопросов про ингаляции. Сразу хочу сказать, в ингаляции можно использовать только те лекарственные препараты, в инструкции, в которых прописано «для ингаляций». Если этой фразы нет, нельзя препарат использовать. Вы и ингалятор испортите, и ребенку навредите. Аллергикам можно Стадаль, да, тоже об этом скажу. Вот. Действующее вещество. Сейчас все расскажу, давайте теперь поподробнее. Что же в составе препарата? Там 10 натуральных компонентов. 10 натуральных компонентов. Это растения, минералы, сырье животного происхождения. И 2 компонента, которые формируют лекарственную форму. Сироп. Стадаль – это препараты в виде сиропа. И вот тут спрашивали про аллергию. Стадаль – гипоаллергенный препарат. Почему?
Потому что экстракты растений применяются в минимальных количествах. Это очень маленькие концентрации, специальные для детей. И там нет в составе сахарозы, лактозы, глюкозы, нет. Сироп натуральный. Вот этот сироп варится, это тоже экстракты растений. Это сироп талу и полигола. Талу, это, знаете, это бальзамовое дерево, вот делаются такие надрезы, и вытекает смола. Она такая сладенькая, и у нее такой привкус карамели очень приятный. И сам этот сироп используется как при кашле. И второй сироп полигола тоже при кашле используется. Посмотрите, то есть даже сам сироп из вот этих двух растений тоже работает при кашле. Да, он продается в аптеках, безусловно, беременным и кормящим. Там в инструкции написано, что можно, беременные и кормящие можно. Единственный момент. Вот спасибо за вопросик. Смотрите, концепция ответственного самолечения, я вам сказала, да? Там будет написано «посоветоваться с врачом». Почему посоветоваться с врачом? Не потому, что нельзя ребенку, беременной, кормящей маме. Нет, не поэтому. А потому что мамочка может перепутать диагноз, понимаете? Перепутать. И, соответственно, нужны другие препараты. Вот поэтому такая фраза там будет написана. Какие компоненты укорачивают кашель? Укорачивают кашель компоненты в стадале, которые относятся к противовоспалительным. Могу их перечислить. Это мох, мы знаем его как исландский мох, там противовоспалительное действие у него заложено. Это ревень, ревиум конвертум, это тоже противовоспалительное действие. Ну вот из этих 10 компонентов, которые включены в состав стадаля, около 4-5 растительных компонентов имеют противовоспалительное действие. Это прежде всего биофлавоноиды. Вот это вот такой эффект противовоспалительный, он принадлежит биофлавоноидам. Что там еще есть? Там еще есть 2 компонента, которые уменьшают кашель, но безопасно. Сейчас объясню вам как. Они не блокируют кашлевой центр, да, потому что препараты, блокирующие кашель, делаются именно так. Они его переключают. Вот у нас кашель, кашлевой центр, он в продолговатом мозгу находится. И там же рвотный центр. И идет переключение. Вот есть такое растение ипикакуана. Вот. И вот оно как раз переключает с кашлевого центра на рвотный. Ребенка не рвет, конечно же, но вот этот вот мучительный, навязчивый кашель, он выключается. Вот так вот работает препарат. Так, что такое биофлавоноиды? Хорошо, хороший вопрос. Флавоноиды – это группа природных биологически активных веществ, которые синтезируют растения. Как правило, они желтого цвета, флавос, да, это желтый. Они проявляют противовоспалительную активность. Вот какие вы знаете флавоноиды? Вот сейчас они у всех на слуху, кстати. Кверцетин. Слышали, да? Вот противовоспалительное действие в терапии ковида и так далее. Вот это биофлавоноиды. Так. Есть ли привыкание, если пользоваться только этим сиропом? Вы знаете, веществ, которые бы провоцировали привыкание в стадале, безусловно, нет, однозначно. Он очень такого приятного карамельного вкуса. То есть ребенку может просто нравиться этот сироп, нравится. Но, безусловно, ни одна мама не даст, вот если ребенку не нужен препарат при кашле, да, не даст просто приятный препарат для того, потому что ребенок просит. Нет, ни в коем случае, конечно же. Да?
Так, можно ли им постоянно лечить кашель? Смотрите, если кашель присутствует, то стадаль – это, безусловно, безопасный выбор. Но если ваш кашель постоянный, нужно разбираться с причиной. Значит, есть что-то внешнее, что провоцирует. Посмотрите, пожалуйста, может быть у ребенка аденоиды. И этот кашель всегда будет. И потом до 6 лет, пока эти аденоидные вегетации не прекратятся, он вас будет подкашливать. Посмотрите, может быть у него что-то с желудочком, может быть закидывается кислое содержимое, рефлюкс, и ребенок кашляет постоянно. То есть нужно найти причину. Насколько хватает флакона? Вы знаете, флакона вам хватит не на один эпизод ОРВИ, сопровождающимся кашлем, безусловно, потому что там есть мерный стаканчик. Нижняя отметка 5 мл – это детская доза, 3 раза в день, ну и в принципе недели вот так хватит. И взрослая отметка 15 мл. Вот. У детей расход очень даже небольшой, и я вот хотела бы вам показать результаты клинических исследований, да, стадаль апробировали. Ну, это, во-первых, препарат, он выпускается в Европе, во Франции, и он в Европе применяется в 23 странах мира, в России тоже. И у нас в клинике врач, педиатр, профессор Блохин проводил исследования. Хочу сказать вам, что было 1000 детей. Вот представляете, какое количество? Это очень даже много, это круто. 1000 детей. Вот к 3-му дню значительно легче стало, да, тяжесть кашля. А к неделе, к 7-му дню, неделя, кашель закончился. Он купировался у 98% детей. Вот это данные клинических исследований. 2% детей, которые остались, вот это как раз ситуация, когда надо искать причину извне. Аллергик, да, что-то еще. Так, что хочется сказать? Помогает ли от других симптомов кашля? У него есть компоненты, которые работают и на мокроту, и на уменьшение вязкости, и на разжижение, на количество. Тут там получается у нас 12 активных компонентов. Не так показываю, вот так, 12 активных компонентов. Безусловно, все возможные точки приложения этим препаратом затрагиваются. Может ли вызвать аллергию? Еще раз повторюсь, нет, потому что, несмотря на то, что это лекарственное растение, доза минимальной аллергия, все равно это дозозависимая реакция, и здесь нет сахара, сахарозы. Это натуральный сироп. Он сам по себе, вот эта смола, талу и полигола, она такая приятная, карамельно-вкусного такого цвета. Если характер кашля лающий, стадаль поможет, симптоматически, да, но надо с лающим кашлем разбираться, ни в коем случае нельзя пропустить коклюш. И в этом случае, если вот у вашего ребеночка лающий кашель, я бы даже как фармаколог порекомендовала вначале стадаль подержать. То есть не сразу, чтобы он проглотил, а предложите ребеночку, подержи. Он приятный, вкусненький, такая карамелька. Подержи, а потом проглоти. Так, ну вот девушки пишут, что не было опыта, да, не назначали врачи, но он же безрецептурный, да, мы с вами можем и сами попробовать, но если у ребенка кашель, сейчас скажу, если у ребенка кашель хронический, нужно разбираться, нужно искать причину. Бывают даже анатомические причины, что-то вот так вот устроенное в верхние дыхательные пути. При хроническом тонзиллите. При хроническом тонзиллите я бы все-таки использовала препараты, направленные на ротоглотку. Снимать здесь воспаление, заниматься с миндалинами. Это тоже могут быть растительные препараты, безопасные, эффективные, но именно по показаниям. В инструкции к стадалю вы не увидите тонзиллиты, понимаете? Всегда читайте.
Нужно использовать препарат только по инструкции. Его редко назначают, вы знаете, но я не могу сказать, что редко, вот в моей практике очень часто. Так, раньше не слышали, ну окей, почитайте. Самое главное, что я хочу сказать, ведь есть фитопрепараты, есть, ну то есть биологически активные добавки, есть, ну, ассортимент велик, есть много чего, что мы можем использовать. Но я хотела бы обратить ваше внимание на статус. Лекарственный препарат. Вот у Стадаля статус лекарственного препарата. Неважно, фито, гомео, там, у нас лекарственных препаратов 14 классов. Главное, статус лекарственного препарата о чем говорит? Что и эффективность, и безопасность подтверждена клиническими исследованиями, проверено, что вот все показания, которые указаны, препарат оказывает свою эффективность. То, что там не указано, экспериментировать не надо. Через сколько он начинает действовать, вопрос, так как гомеопатия действует не сразу. Спасибо за вопрос. Я не могу сказать, что Стадаль – это гомеопатия. Я не могу так, как фармаколог, сказать. Я хочу сказать и могу сказать, что это лекарственный гомеопатический препарат. Лекарственный гомеопатический препарат. И он работает сразу. То, что отсроченный эффект у гомеопатических – это монопрепараты, которые подбираются по конституции, и от них нужно ждать действительно отсроченное действие. Почему? Потому что это тот препарат, который помогает человеку при многих состояниях справиться. Здесь мы прежде всего с вами понимаем, что это лекарственное средство. И вы знаете, я уже начала тут начинать отвечать на вопросы, поэтому очень важное сообщение. Для тех, кто понимает, цифра 2. Все. Больше меня не спрашивайте про цифру. Содержат ли консерванты? Нет, конечно. Никаких консервантов здесь не может быть априори. Поможет ли переходе из насморка в кашель? Я думаю, у ребенка аденоиды. Я думаю, что нужно заниматься носом прежде всего. Есть у нас препараты также безрецептурные и безопасные, которые помогают аденоидной вегетации сократить. Соответственно, и кашля будет меньше. Мне не помогла гомеопатия в свое время. Еще раз повторюсь, дорогие девочки, дорогие наши подписчицы, дорогие мамочки, вот когда я говорю гомеопатия, это все равно, что я говорю философия или литература. Там может быть от Пушкина до бульварной прессы. Понимаете? И что-то не помогло, это абсолютно оправдано. Когда мы говорим лекарственный препарат, у нас гарантирован фармакологический эффект при правильном применении и соблюдении показаний. Вот куда бы я вас отправила. Вот на что нужно смотреть. Совместим ли с антибиотиками? Значит, Стадаль совместим со всеми препаратами. У него нет межлекарственного взаимодействия. Единственный момент, хочу сказать, антибиотики должен назначать врач. Это однозначно. Сами мы только навредим этим. Как долго, как длительно? В принципе, как только проходит кашель, необходимости в препарате нет. И получается, у нас адекватный прием – это неделя. Перегружать ничем не нужно, даже безопасным лекарственным средством. Только есть в сиропе, только в сиропе, ингаляции нет. И вы знаете, вот про ингаляции очень много вопросов. Если вам сильно хочется, прям вот рука тянется к ингаляциям, я бы порекомендовала вам просто растворы щелочные растворы, которые можно, опять же, в ингаляции использовать, потому что щелочная среда, она
щелочь вообще, она мокроту разжижает, и ребеночку проще будет ее отхаркивать. Леденцы нет, есть, это вы другой препарат имеете с мхом, исландский мох. Он здесь в составе есть, но не в виде леденцов. Скептически относятся к натуральным препаратам и всячески их гнобят. Вы знаете, есть такое, что врачи скептически относятся к растительным компонентам, есть такое, и я объясню. Некоторые врачи даже не понимают, что препарат растительный, и такие я примеры приведу. Дитролекс, венотоник, все знают. Никто не знает, что это флавоноиды апельсиновые и полученные из специальных апельсинов из корочек. Никто не знает. Онкология, винбластин, винкристин. Ну, не знают врачи, что это растительные вещества. Наш любимый аспирин, он откуда появился? Да это кора ивы, саликс. Сейчас синтетически, но изначально это природа нам дала, это растения нам дали. Ношпа. Знаем все, да, в каждой аптечке. Что это такое? Да это вещество изначально в маковой соломке выделили, а потом уже синтетически. Поэтому в природе есть все, что работает при всех заболеваниях. Я даже могу сказать, вот та же самая пандемия, в которой мы находимся с вами. Ну что, много у нас тут синтетических препаратов появилось? Да нет, нет ничего. Нашли что-то то, что было раньше при гриппе А, фавипиравир там и так далее. А вот растительные вещества работают, правда? И кверцетин, да? Что еще? Лютеолин. Что вот у нас есть для поддержки? Вот эти маленькие помощники. Они все растительного происхождения. Сейчас вот буквально на той неделе такое сообщение. Бам! Британские ученые обнаружили, что растительный препарат, как же его название-то? Токсигарганика. Токсигаргин. Он эффективен при всех последних штаммах коронавируса. Это все растительные компоненты. Вы знаете, я бы скептически, как фармаколог, не относилась, потому что я могу сказать, что у природы были миллиарды лет для синтеза этих веществ, а мы только повторяем этот путь. Что-то у нас получается, что-то не получается. Согласитесь? Наоборот, люблю растительное, доверяю им. Спасибо, Юлия. Я единственное хочу сказать, что важен баланс. Я тоже люблю растительное, но тем не менее есть ургентные состояния, жизнеугрожающие состояния, когда не до травок, понимаете? Есть такое дело. И не надо игнорировать антибиотики при сепсисе, гормоны, да, там при цитокиновом шторме. Но когда это ОРВИ, когда это профилактика, когда это легкое течение, среднее течение, зачем нам эту тяжелую артиллерию, если у нас с вами все есть растительное, натуральное, безопасное? Угу. Так, ну вот делится, что использовали, помогает. Так, нет аллергии, да. И состав, согласна с вами. Так, ну что, дорогие мои слушатели, подписчики, я, возможно, какие-то вопросы упустила, которые были в начале. Если вам не сложно, повторите их, потому что я тогда боялась канву своего изложения потерять. Но сейчас у нас еще немножко времени есть. Да, вот пишут люди, что про ножпу не знали. Ну, все, у нас вся фармакология начиналась с травок. Но сказать вот так вот, они все безопасные, и я так тоже не могу. Нужно разбираться, нужно смотреть. Спасибо огромное, мне очень приятно. Ну что, подводим итог, да? Если мы говорим о кашлеукорачивателе, то стадаль для детей с рождения, да, там это прописано. Он производится во Франции и применяется в Европе. Приятный карамельный такой вкус, нет аллергии. В
педиатрии он применяется достаточно долго, давно, около 30 лет. И вот его продолжают изучать. И вот сейчас вот буквально мне статья попалась, вот последняя по нему, Холодова, профессор, педиатр наша, очень известная. Я прям зачиталась, насколько интересная статья. О как раз механизмах кашля и о безопасном подходе, как мы курируем кашель. Вот. Угу. Ну что, будем заканчивать, да? Я надеюсь, я на все вопросы ответила. Если что, пишите, да, ответим в комментариях. Подскажите, пожалуйста, почему детям не рекомендуют использовать спрей для горла? Да, вы знаете, очень хороший вопрос, спасибо огромное. Анатомические особенности у детей недоразвито, вот это вот бронхолегочное дерево недоразвито. И от спрея может быть спазм. И это опасно, это бронхообструкция. Поэтому сейчас спреи с 12 лет. Вот безопасно спрей с 12 лет. Не потому, что действующее вещество там проявляет токсичность, а вот из-за этой особенности. Поэтому вот есть какие-то препараты, сейчас там написано, допустим, 3 года, 6 лет, может такое быть. Но будет перерегистрация удостоверения и будет с 12 лет. Да, спрей теперь так. Нужно ли принимать какие-то пробиотики при стадале? Нет, он не нарушает микрофлору, это его сильная сторона, пробиотики не нужны. А если у вас изначально пробиотический статус снижен, если микробиота повреждена, то, конечно, компенсировать эту ситуацию нужно обязательно, потому что это иммунитет ребенка. Но стадаль никоим образом это не влияет. Насколько быстро начинает помогать? Вы знаете, с первого применения, да, я могу сказать, такие наблюдения есть, с первого применения приступы кашля сокращаются. То есть намного легче себя ребенок чувствует. К 3-му дню у 50% купировалось. Но сказать, что противовоспалительная активность вот так вот с первой ложки, с первого флакончика проявится, я не могу. Нет. Все-таки вот эта вот неделька – это оправданный прием. Но уменьшится и облегчится с первого дня. Да, спрея касается. По безопасности он с нуля, этот препарат, но в виде спрея, поэтому лучше просто пополоскать ребеночку, да, и чтобы выплюнул. Или 1 ложечку за щечку, он какое-то время подержит и выплюнул, чтобы. Грудничку порекомендовать для восстановления флоры. Грудничку. Смотрите, ну тут нужно понимать, он на грудном вскармливании или нет. Если он на грудном, то он получает от вас пробиотические штаммы. Если он на искусственном вскармливании, то здесь нужны специальные смеси, содержащие лактобактерия реутери, она эксклюзивна у Nestlé. Есть в смесях, но надо подбирать, что, ну, то есть какая смесь необходима. Самостоятельно мы это не решаем. Стадаль бывает только в сиропе? Да, только в сиропе. Только в сиропе, да. Дорогие девушки, даже не знаю, как поступить. Вроде и не хочется вас задерживать, да, а вроде и хочется отпустить. Сегодня праздник у нас, да. При прорезывании зубов что подскажете? Значит, первое, при прорезывании зубов смотрите на инструкцию. Если это рецептура, просто убирайте и уходите. Рецептурный препарат не может быть назначен самостоятельно. Если это врач, то обязательно правильный прием. Написано не более 6 раз в день. Значит, не более, потому что для ребенка будет токсично. Я бы предпочла, чтобы лидокаина и холиносалицилата в этих препаратах при прорезывании зубов не было. Почему? Потому что лидокаин при передозировке, да, попадает все равно в животик, это не очень хорошо для ребенка. И холиносалицилат, производная аспирина, синдром Рея, да, детям аспирин не используется, парацетамол детям назначается, может быть очень тяжелая энцефалопатия, печень страдает, то есть нет.
То есть я бы к стоматологическим гелям отнеслась очень-очень архиосторожно. И выбрала бы из лекарственных препаратов, безрецептурных. Есть, например, тоже лекарственный препарат Dentinorum Baby. Да, это растворчик, он просто закапывается. Вот, ну что, дорогие наши мамочки, пойдемте отмечать, праздновать. Спасибо большое, обнимаю вас всех, благодарю. Благодарю, что были с нами. До свидания.